В эфире информационная программа «Итоги дня». Расскажу о самых заметных событиях уходящего дня. В студии Дарья Короленкова. Добрый вечер. В начале коротко о темах. В Якутии прогнозируют раннее закрытие автозимников, что грозит своевременному выполнению плана по северному завозу. Узнаем, будет ли завоз завершен в срок. Глава Якутии Айсен Николаев и директор Русского драмтеатра имени Александра Сергеевича Пушкина обсудили стратегию развития учреждения и реализацию новых творческих проектов. В Нерюнгринском районе продолжают поступать заявления от жителей о дистанционном мошенничестве. Преступники изобретают новые схемы обмана. В СФУ прошел традиционный день открытых дверей для будущих абитуриентов. Посетители ознакомились с учебными подразделениями и их образовательными программами. Подошел к концу 5-й юбилейный межрегиональный юношеские научные чтения имени Сергея Королева. Учащиеся школ представили разработки в 10 разных секциях. Вице-премьер, полпред президент России в ДФО Юрий Трутнев проинспектировал ход восстановления социальной инфраструктуры в ДНР подшефными дальневосточными регионами. Всего в этом сезоне запланированы работы на 107 объектах в 22 населенных пунктах. Особое внимание было уделено объектам в Докучаевске и Еленовке, где специалисты из Якутии восстанавливают 11 зданий. Ремонт дома детского творчества и молодежного центра завершен на 96% и идет с опережением графика. Также продолжается капитальный ремонт школ и сельских центров. До августа планируется запуск нового молодежного IT-центра. Мы помогаем нашим братским территориям, помогаем детям, помогаем спортивными объектами, помогаем школами, помогаем восстановить жизнь на территориях, которые еще недавно были покрыты войной. Поэтому это очень важное дело, и все понимают это и делают от души. Якутия действительно ударными темпами занималась восстановлением вверенных территорий, и мы немножко расширили их зону ответственности. Из-за ухудшения погодных условий временно закрыто движение по автозимнику Кальвица-Сангар с 30 марта в Кобейском районе. Ограничения введены на отрезке с 258 по 278 километр. Для обеспечения безопасности дорожного движения на месте организовано круглосуточное дежурство специалистов дороги Саха. В Якутии прогнозируют раннее закрытие автозимников, что грозит своевременному выполнению плана по северному завозу. Правительство региона принимает экстренные меры и торопит доставку важного груза. О том, будет ли завоз завершен в срок, расскажет Саргалана Неустроева. Еще неделю назад уровень выполнения северного завоза достигал 70% от общего плана. Тогда же на совещании глава Якутии Айсен Николаев обозначил, действовать необходимо четко и быстро, зимники вот-вот закроются. У нас ожидается раннее закрытие ряда автозимников из-за теплой погоды. Соответственно, надо действовать максимально оперативно и максимально слаженно. Прошу каждого все усилия предложить для максимального быстрого обеспечения задач по доставке продовольствия и топлива в населенные пункты республики. От этого, все прекрасно знаем, напрямую зависит благополучие и безопасность жителей региона. Как отмечают специалисты, крайний срок для завоза установлен до 15 апреля. При этом за минувшую неделю удалось наверстать еще 12% от плана. Осталось 18%, и есть все основания полагать, что все грузы будут доставлены вовремя. Значит, количество автотехники необходимо наращивать по тем или иным направлениям. Каждому хозсубъекту дана задача о том, чтобы каждый просчитывал свои запасы на местах. Это будь ГУП, государственное предприятие ЖКХ, да, Республики Саха-Якутия, Саханефтегазбыт, Русгидро. Это, с такими компаниями мы и с ними отрабатываем. Пока темпы нормальные перевозок, я думаю, должны успеть завести в полном объеме топлива. Это уголь, нефтепродукты и газоконденсат. Всего 508 тысяч тонн, в том числе и продовольственные товары. На сегодняшний день плановые объемы на зимник 25-26 составляют 3671 тонна. Из них в том числе расширенный ассортимент 303 тонны. Сейчас наиболее большие объемы у нас будут направляться в Янскую группу полусов. Запланированы также выезды автомашин с расширенным ассортиментом в поселок Зарянка, Черский, завтра в Тексе и на следующей неделе в Среднеколымский Анабарский район.
Сами жители арктических улусов отмечают, к концу сезона доставку грузов осложняет еще и состояние дорог. По подтаявшему снегу большие грузы проезжают с трудом. Впрочем, возможность проехать лучше, чем ее отсутствие. Ведь новый сезон завоза начнется лишь следующей зимой. Сарглана Неустроева, Виктор Дичковский, Якутск. В Якутии активно реализуется национальный проект «Продолжительная активная жизнь». Результаты реализации проекта и итоги за прошедший 25-й год обсудили на заседании коллегии Министерства здравоохранения Республики. Работников, внесших значительный вклад в эту работу, наградили нагрудными знаками и благодарственными письмами. Сегодня главный результат – увеличение продолжительности жизни якутян, которая составила более 73,5 лет, что выше среднего показателя по стране и по Дальнему Востоку. Более того, Якутия находится на историческом минимуме по младенческой смертности, которая достигла 2,4 промилле. В прошлом году в республике было введено 8 крупных медицинских объектов. Эта работа будет продолжена и в 26-30 годах. Сегодня правительство Российской Федерации утвердило наши мероприятия, и мы приступаем к строительству, возведению больших новых больничных комплексов в районах республики. Это Барагон Усть-Алданского, это Черский Нижнеколымского, Белая гора Быйского, Ленёка Ленёкского. Ну и, конечно, это долгожданная первая поликлиника, которую ждут большинство жителей столицы нашей республики. В Якутии продолжают оказывать медицинскую помощь участникам СВО и их семьям. На сегодня поддержку получили около 4,5 тысяч военнослужащих. Более 3 тысяч человек прошли амбулаторное лечение, еще порядка 1300 стационарное. Медицинскую реабилитацию завершили 430 бойцов, почти 900 участников спецоперации получили медицинско-психологическую, психотерапевтическую и психиатрическую помощь. Также для ветеранов СВО работает сервис комплексного медицинского сопровождения «Облачная поликлиника». Кроме того, психологи Якутского республиканского психоневрологического диспансера оказывают медицинскую помощь в рамках единого федерального чата КСВО «Разговор с психологами» в круглосуточном режиме. И на сегодняшний день более 1000 абонентов из разных регионов страны получили медицинскую помощь в круглосуточном режиме. Диспансеризацию для ветеранов специальной военной операции на текущую дату прошли 260 человек. У нас план на текущий год более 1700 человек. По решению главы республики Айсена Николаева ко Дню Победы участникам Великой Отечественной войны будет назначена единовременная выплата в размере 1 миллиона рублей. На сегодняшний день в регионе проживает 7 ветеранов, каждый из которых является для современников символом мужества и беззаветной любви к родине. Данная мера поддержки призвана выразить глубокое уважение и искреннюю благодарность поколению победителей, отстоявшему свободу страны. Глава республики подчеркнул, что долг общества – окружать ветеранов постоянным вниманием и подтверждать признательность не только словами, но и конкретными делами. Место, где хочется жить, в микрорайоне Звездные строители возвели уже 16 многоквартирных домов. Их стены стали родными для 1600 семей, в том числе для новоселов из аварийного жилфонда. Как поменялась жизнь переселенцев, расскажем в следующем сюжете. Дом – полная чаша. Об этом семья Веры Мельцаевой мечтала больше 30 лет. В прошлом году мечта, наконец, сбылась. Из 17-го квартала их переселили в Звездный. И Мельцаевы не остались у разбитого корыта. Район хороший, красиво. Очень мы рады. Наконец-то это случилось. Вот мы все такие на позитиве. Новый дом, новые знакомства, новые соседи. Очень все прекрасно. Мы счастливы. Вид из окна – это вообще пушка-бомба. Такие закаты у нас. Это вообще подкупает. Радоваться есть чему. Помимо новых домов, тут уже возвели котельную, водоузел и спортивную школу. Позаботились в Звездном и об улично-дорожной сети. Есть тротуары и автобусные остановки. Планы не менее грандиозные. В этом году для подрастающего поколения распахнутся двери школы и детского сада. В дальнейшем мы должны до 2028 года завершить сектор С. И потом уже перейти на сектор Б, где планируются тоже социальные объекты. Это школа на 990 и детский сад.
Также в планах у нас начать строительство уже с 27 года. Первые дома в секторе Б. Для тех, кто по каким-то причинам не хочет переезжать в Звездный, у новоселов есть ответ. Бояться не нужно. Переселенцы уверены, что у активно развивающегося микрорайона светлое будущее. Пусть не боятся, не разочаруются. Здесь только вот он лучше и лучше строится сейчас. И поликлиника все равно будет, и садики будут, и школа построится. Все будет. Это дело времени. Все 3 квартала Звездного строят в рамках президентского нацпроекта «Инфраструктура для жизни». 30 многоквартирных домов обеспечат квартирами около 11 тысяч человек. Эржана Гармаева, Нюргун Старостин, Якутск. Глава Якутии Арсений Николаев и директор Русского драмтеатра имени Александра Сергеевича Пушкина Александр Лобанов обсудили стратегию развития учреждения в год его 135-летия. В рамках встречи, приуроченной Году культуры в республике, затронули вопросы укрепления материально-технической базы, пожарной безопасности и реализации новых творческих проектов. Театр продолжает привлекать зрителей полными залами и готовит международную премьеру «Венецианские близнецы» с итальянским режиссером, а также гастроли коллективов из других регионов, включая Донецкий молодежный театр. Арсений Николаев подчеркнул значимость Русского драмтеатра в культурной жизни региона и поставил задачу по дальнейшему улучшению форм и содержания культурной среды в Якутии. Мы будем сейчас ждать тех самых результатов нашей встречи. А эта встреча, я могу просто сказать, что буквально в эти же дни и год назад мы общались также, и как раз у нас поднимались определенные вопросы. И самое главное, то, что эти вопросы решаются. То, что не просто они в воздухе где-то повисли, они двигаются, у нас есть перспектива, и довольно-таки неплохая. С нашей стороны, естественно, мы этот год отрабатываем по полной программе. Мы стараемся делать спектакли такие, которые были бы интересны для наших дорогих жителей нашего города, граждан нашей республики, нашей страны, гостей, всех без исключения. Работники театров республики собрались на 10-й съезд для избрания нового председателя Союза театральных деятелей. На мероприятии собралось 73 делегата из 10 районов республики. Участники обсудили итоги работы за прошедший период и планы работы на будущее. Также собравшиеся приняли участие в выборах нового руководства. На должность нового председателя Союза театральных деятелей республики кандидатами выступили заслуженный артист Якутии Аял Амосов и главный режиссер Саха-театра Руслан Тараховский. По итогам тайного голосования большинством голосов повторно избран Аял Амосов. По итогам отчета делегаты съезда оценили удовлетворительно нашу работу нашего правления. И в дальнейшем планируем тоже работать в таком же направлении, но внимание уделить подрастающему поколению, молодым театралам, по работе с другими творческими союзами. И даже те, которые не являются членами Союза театральных деятелей, они могли бы создать, преемники вот этого правления, воспитать новое подрастающее поколение. В отдел полиции Нерюнгринского района продолжают поступать заявления от жителей о дистанционном мошенничестве. Преступники изобретают новые схемы обмана, например, замена домофона. Подробнее об этом далее в сюжете. Одна из схем мошенников так и называется – замена домофона. Жительнице города Нерюнгри позвонил мужчина, представился слесарем и сообщил, что в их доме планируется заменить домофон. Для подтверждения своего согласия он попросил назвать код. После этого потерпевшие позвонили и сообщили, что во избежание мошеннических действий ей помогут сотрудники Росфинмониторинга. Потом мне позвонил тот же самый сотрудник и сказал, что для аннулирования данной доверенности мне нужно заменить свой банковский счет, открыть счет в другом банке, после чего снять денежные средства и перевести на безопасный счет. Потерпевшая выполнила все указания незнакомца. В итоге женщина лишилась более 1 миллиона 800 тысяч рублей. Обращаем внимание, что ни сотрудники Росфинмониторинга, Роскомнадзора, иных финансовых организаций, а также представители силовых ведомств никогда не сообщают по телефону гражданам о мошеннических действиях с их счетами и не просят выполнить какие-либо финансовые операции и продиктовать код из СМС. Необходимо помнить, что так называемых безопасных счетов не существует. Их придумывают мошенники, чтобы вынудить перевести деньги на их собственные счета. Главное – не сообщать незнакомцам цифровые коды и персональные данные. Ирина Жданова, Захар Головин, Нерюнгри.
Результаты трехлетнего научного труда были изданы в Якутии. В 2017 году в Устьянский район вылетела группа исследователей Института биологических проблем криолитозона Сибирского отделения РАН. Экспедиция изучила влияние работы недропользователей на природу в регионе и оценила состояние исконной среды обитания различных видов растений и животных. Пул работ включал ботанические, этномологические, орнитологические и другие исследования. Итоги этого трехгодичного труда ученые разместили в книге «Биоразнообразие и археологические памятники бассейна реки Уяндины», изданной тиражом в 100 экземпляров. Книгу распространят по библиотекам, отмечают ученые. Кроме того, работа по исследованию региона будет продолжена. Хотел бы отметить работу Савинова Дмитрия Дмитриевича, нашего известного почвоведа, который исследовал именно территорию депутатской ГОК. И он пишет, что 15% территории разрушено, а 3,5% территории разрушено катастрофически. В Северо-Восточном федеральном университете прошел традиционный день открытых дверей для будущих абитуриентов. Здесь дети и их родители ознакомились с учебными подразделениями, а также об их образовательных программах и правилах приема. О том, как прошел этот день, расскажет Тимур Колмогоров. Новый год – новый набор абитуриентов в вузы и СУЗы. Сотни школьников и студентов СПО прибыли, чтобы подробнее узнать об учебных направлениях СВФУ, в которые они хотели бы поступить. Всего это 12 институтов, 5 факультетов, 3 филиала, 2 колледжа и военный учебный центр СВФУ, или же 445 основных образовательных программ от инженерии и транспорта до психологии и медицины. У нас отделение, наше традиционное, это лечебное дело, педиатрия, стоматология, медико-профилактическое дело, фармация и сестринское дело. И в этом году мы еще открыли 2 новые учебные программы. Это по среднему профессиональному образованию лечебное дело, то есть будем выпускать фельдшеров. И по образованию по программе магистратуры мы открыли управление сестринской деятельностью. Не обошлось и без изменения в правилах приема абитуриентов в текущем году. Первое большое изменение – это для поступающих на базе СПО. Они уже могут поступать по результатам внутренних вступительных экзаменов вуза, только по профилю. Мой любимый пример – это медицинский институт. При поступлении в медицинский институт они должны иметь диплом о среднем профобразовании именно по медицинским специальностям. Привлечением абитуриентов занимаются не только преподаватели, но и сами студенты, которые знают внутреннюю кухню своих направлений как 5 пальцев. Сам я уроженец Забайкальского края. Сам когда-то был абитуриентом, выбирал вуз, в который поступлю, выбирал факультет, институт и так далее. А сегодня я уже здесь стою и сам привлекаю молодых людей, чтобы они поступили именно к нам. Свое слово, чтобы они преобразовывали. И, конечно, мы будем жечь сердца людей нашим глаголом, нашим словом, беречь нашу речь. Такие дни открытых дверей СВФУ организовывает ежегодно. Изучением же учебных направлений занимаются не только старшие классы, будущие выпускники и студенты СПО, но также средние классы. Нам показали разные училища и дали консультации и сказали, где можно поступить, где можно сдать. Я была на институт психологии. Там нужно по баллам исследовать. Я хочу поступить на юриста и стать полицейским. Я хочу поступить на ветеринара. День открытых дверей претворяет большую приемную кампанию, которая стартует 20 июня. В этом году университет предоставит около 4000 бюджетных мест в высших и специальных профессиональных учреждениях. Тимур Колмогоров, Виктор Дьячковский, Якутск.
Подошли к концу 5-е юбилейные межрегиональные юношеские научные чтения имени Сергея Королева. В этом году конкурс прошел в 2 этапа. Заочный отбор и очная защита проектов. Участие приняли более 1000 человек, а в финал прошли 395 работ. Учащиеся школ в течение 2 дней представили разработки в 10 разных секциях, от аэрокосмической инженерии до IT и медико-биологических исследований. За 5 лет в проекте принимали участие 8 героев России, связанных с историей отечественной космонавтики. В этом году на площадке чтений принял участие летчик-космонавт Андрей Борисенко. В королевских чтениях я участвую уже 2-й год с проектом автоматическое распознавание самолетов на спутниковых снимках. То есть я написал программу, которая сама считает количество самолетов и определяет их на фотографии. Это помогает как в гражданской сфере, так и в военной сфере. Опыт участия от чтений исключительно положительный. Это возможность получить большую экспертную оценку от компетентного жюри и встретиться с настоящими космонавтами, героями России. В этом году, например, приехал Андрей Иванович Борисенко. В Алдане финишировал муниципальный этап военно-патриотической игры «Зорница 2.0». В соревнованиях померились силами 20 команд. Участники были разделены по возрастным категориям. Наряду со строевой и физической подготовкой ребята показали знания истории и навыки армейских дисциплин. Кто представит Алданский район на региональном этапе, узнали наши коллеги. Прогулка на самокатах прошла без удовольствия. Парень, не справившись с управлением, упал и ударился головой, а девушка попала в заросли куста и предположительно сломала руку. Такой была легенда испытания по тактической медицине в муниципальном этапе Всероссийской военно-патриотической игры «Зорница 2.0». В нашей игре участвуют более 200 ребят. Это по разным возрастным категориям. Это начальное звено 1-4 класс, это 6-7 классы и 8-11. Настроение у всех боевое, у всех активность у нас очень хорошая, детей много. Муниципальный этап «Зорницы 2.0» для учеников старших и средних классов проходил на теннисном корте. В этой возрастной категории за победу боролись 14 команд. Наряду с тактической медициной участникам предстояло продемонстрировать строевую и огневую подготовку, теоретические знания, а также навыки сугубо армейских дисциплин. Все заряжены, всех боевое настроение, все готовы. Видно, команды очень сильные, подготовленные. Сейчас видно, что они уже дальше продолжают готовиться. Поэтому, я думаю, соревнования будут очень интересные. Испытания муниципального этапа военно-патриотической игры оказались вовсе непростыми. Тем не менее, каждая команда показала сплоченность, готовность к взаимной поддержке и железную волю к победе. Задача какая? Чтобы больше подключить детей в эту игру. Поэтому мы провели сначала в школе, отобрали лучших. И вот лучшие сегодня в каждой номинации, в каждой группе сегодня лучшие представят здесь школу нашу. Площадкой проведения соревнований «Зорницы» для учеников младших классов стала школа номер 2. Здесь собрались 6 команд. В 4 испытаниях ребятам требовалось показать как теоретические знания, так и практические умения. К слову, в целеустремленности, стойкости и решительности мальчишки и девчонки ничуть не уступали старшим товарищам. Настроение боевое, ребята все готовы. Я не знаю, жюри будет нашему сложно выбирать, потому что все команды подготовлены, причем хорошо подготовлены. Ну и еще очень сильно играет тот факт, что все-таки начальное звено, ребята маленькие, не хочется никого обидеть. Муниципальный этап Всероссийской военно-патриотической игры финишировал. Лидеры, которые представят Алданский район на региональном этапе «Зорницы 2.0», определились. В младшей возрастной категории пальму первенства взяла команда школы номер 2. Среди коллективов средних и старших классов победителями стали, соответственно, ученики школы номер 1 и бойцы военно-патриотического клуба «Молодая Якутия». Татьяна Вахнина, Сергей Шипачев, Александр Лукин, Алдан. На этом наш выпуск подошел к концу. Спасибо, что провели это время вместе с нами. Всего доброго и до встречи в дальнейших эфирах.